Что будет между вами 2026? Что между вами сейчас? Слушайте, на пороге вот прям стучит и гремит, и звенит король жезлов. И мы прекрасно понимаем, что король жезлов – это великолепный организатор и великолепный руководитель, который способен создать пространство так, как ему захочется. Но самое важное, помним всегда об одном. Девочки, король жезлов – это необыкновенно медийная личность. Вокруг него всегда куча воздыхательниц и воздыхателей. Вокруг него всегда очень много людей, которые просто захвачены его харизмой, готовы денно и ношно идти за ним. И вот такой вот мужчина сексуальный, сексабильный у вас на пороге. Вы королева мечей. Да, вы женщина, которая больше сейчас предпочитает завоевывать мужчин как трофей, раздвигать локтями пространство мужского сообщества и брать то, что вам не принадлежит, просто по праву, что вы женщина. Вот здесь что сейчас между вами? А вы отвернулись в значительной степени от альфа-самцовых мужчин сами. И не хотите просто так, без войны, сдаваться. Более того, вы тут сдаваться совсем не готовы, вы готовы завоевывать. И это во многом страхи и сомнения, которые вы буквально в голову каждого мужчины, в сердце каждого мужчины пронзаете. Мужчины думают: ой, боже мой, смогу ли я себе позволить такую королеву? Мужа-ненавистницу, амазонку, воинственную. И с другой стороны, вы как будто крадете сами у себя любовь, чувства. Давайте посмотрим в следующем пазле и раскроем более подробно, как выйти в плюс в отношениях.